Следующий момент. Детско-юношеский спорт. Вот эта вот ситуация. Как, сейчас прошу еще 5 минут, если можно. Значит, посмотрите, что мы должны с вами на сегодняшний день еще увидеть, когда мы говорим о развитии детско-юношеского спорта. Вот количество детей в возрасте 6, 7, 8, 9, 10 лет, вот это синий, э, синий блок наверху. Это количество детей, которые в возрастной группе у нас было в период 66-70 -го года. Шаг в один год. То есть у нас было каждого года 900 тысяч детей. 75% из них могли привлекаться в маршевый спорт по состоянию здоровья. И в общей сложности у нас вот этих детей в диапазоне пятилетнего вот этого возрастной зоне было 3, о, чуть ли не 4 миллиона. 3 миллиона 375 тысяч. В 86 90 годах Немножко ухудшилась ситуация, но тоже было порядка 2,8 миллионов. Посмотрите, что сегодня у нас. У нас с вами 0,95 миллионов. Четыре раза меньше детей этого возраста вообще, которых можно привлекать в спорт. Из них 50%, э, ну, в общей сложности из общего контингента, 50% имели серьезное отклонения в состоянии здоровья, а в 70-х годах, в 80-х, было э, всего 25%, которые имели серьезное отклонение. И мы сегодня по количеству детей, которые могут быть вовлечены в спорт, соответствуем бывшей ГДР. А ГДР, где серьезно занимались, они считали, что они этим количеством людей не могут освоить олимпийскую программу, поэтому они развалили только половину олимпийских видов соревнований, потому что детей не хватает. Но наши дети сегодня усугублены в социальной ситуации. Сегодня ни одна мама нормально не отпустит 8 ребенка ехать на спортивный обед в соответствующем транспорте, как вы хорошо понимаете. И нам нужно искать кардинальный выход, а также вот в этих, как абсолютно ужасающих условиях попытаться создать систему детского спорта. Если мы посмотрим с вами статистику по заболеваниям, посмотрите, от 0 до 14 лет у нас лет тысячи болезней на 100 тысяч детей. То есть каждый ребенок имеет две болезни. Притом, посмотрите, серьезные заболевания. Это органы дыхания, это костно-мышечный аппарат и прочее, прочее. То есть у нас сегодня очень тяжелый контингент для вообще для спорта. И плюс людей очень и очень мало. Выход из этого положения может быть единственный. Если мы с вами первое, обеспечим развитие детских спортивных школ в органическом медицине с общеобразовательными школами. То есть надо сплести в единый блок систему физического воспитания, массового школьного спорта с деятельностью детских спортивных школ. Тогда и организационно и содержательно мы сможем добиться того, что делается на сегодняшний день в Канаде или во всяком случае по пути к этому пойти. То есть объединить соответствующую базу. В следующий момент, принципиальный вопрос систему лицензирования школ ввести обязательные требования по созданию условий для физического состояния и здорового образа жизни. Вот мы были сегодня в Канаде. Первое дело – физическое воспитание и массовый спорт любой школы. И не потому, что физическое воспитание – это урок, а потому, что физическое воспитание, двигательная активность, рациональное питание – это здоровье ребенка. Сначала здоровье, а потом образование. У нас все сделано наоборот. То, что за последние годы совершили систему образования, это перегрузили детей немыслимо, разрушили практически всю систему воспитания, систему массового спорта и напивают детей никому не нужными знаниями и забили это, как говорится, до такой степени, что сегодня катастрофа и с образом жизни, и со здоровьем. Они сидят за компьютером, они не выполняют непрестовое задание, они сидят в школе, их лишили полностью детства, их лишили сегодня общения. И на сегодняшний день нагрузка на наших школьников в одну из шесть десятых раза превышает нагрузку в любой нормальной стране, где серьезно занимаются здоровьем и детей. И это вопрос принципиальный. Если мы должны вести с вами, добиться того, что в первую очередь школа была обязана обеспечить 4 часа ежедневного свободного времени для спорта, для здорового времяпровождения, для отдыха, для общения. 4 часа. И вести обязательно 3-90-минутных уроков как это имеет место в Канаде. Потому что 45 минут урок, это мы понимаем с вами очень хорошо, что это не урок, а 3 по 90 минут они уже дают возможность с одной стороны, заниматься бизнес с другой стороны, развить на этой основе массовый школьный спорт. В частности, я думаю, что было бы правильно, как это сделано, допустим, в той же Канаде или в той же Америке, в каждой школе учредить Школьные команды. Вот 12 команд в полных школах. 12 команд, 6 мужских и женских, по олимпийским видам спорта и система соревнований снизу доверху. Но не сборных, а школьных соревнований. Школьных. Потому как только начинается сборная команды, там заканчивается школьный спорт. Следующий вопрос это комплексные центры олимпийской подготовки. В, перв, в качестве первого шага национальный комплексный центр в Киеве. Включение в него следующих структур. Все училища олимпийской физической культуры, которые необходимо вернуть в интернаты спортивного профиля республиканское, городское, дроворское, база кончезаства, национальный университет, научные институты, пять этажей гостиницы спорта, высшая школа спортивного мастерства и все объекты комплекса олимпийских за исключением занятых федерацией футбола. И здесь принципиальный момент что все подготовка к Евро-2012, она параллельно должна решать вопросы последующего использования работы. Я бы сказал первоочередного, что сначала нужно в первую очередь в этом году, в следующем году сделать легкоатлетический стадион, одновременно как футбольный стадион на верхнем поле, чтобы уже легкоатлеты в следующем году могли готовиться к Олимпийским играм. И на сегодняшний день не рассказывать, что мы сначала проведем евро, а потом, как говорится, мы там начнем что-то делать для олимпийского спорта, а параллельно и даже в окружающем режиме. Потому что на сегодняшний день, если это не сделать, этот объект, как говорится, получит абсолютно ненормальное развитие. Для футбола он будет не нужен, потому что это будет несколько игр проводиться на центральном медле. А все остальное уйдет неизвестно куда. А там нужно создать научные институты, там нужно быть антидопинговый центр, там нужно восстановить на реабилитационный комплекс, там должен быть центр по легкой атлетике и так далее. И это нужно делать параллельно, используя нынешние условия. Тем более, что средства, которые... На строительство этого объекта более чем достаточны для решения этой, э, этой работы. Ну и еще два момента, я только фрагментарно скажу, что мы должны развить вузы физического воспитания основных. Нам надо в общей сложности 8 образовательных структур, которые вовлекутся и в систему, как говорится, центров сразу соответствующих. Потому что у нас сегодня 100 структур, которые размыли весь спортивный контингент. И сегодня, к большому сожалению, и это и наши специалисты делают, отправляют наших спортсменов в вузы, где не надо учиться. Где спортсмены нужны только для того, чтобы они рассказали, вот у нас есть член сборной команды. И на сегодняшний день людей развратили, во-первых, и самое страшное, что это люди, спортсмены высшего класса, весь мир борется за этих людей, чтобы их потом вовлечь в систему спорта. А эти люди у нас располагаются по структурам, которые не дают никакого образования. И поэтому нам, как политику, надо развить 8 учебных заведений, развить вместо существующей сотни практически, и сюда высадить контингент, сюда перевести спортсменов, объяснять, что тот, кто -то занимается большим спортом, должен иметь специальное образование в сфере спорта. Никто из них не станет ни экономистами, ни налоговиками, ни там, юристами, не нужны Никто из них не станет. Это развращение людей. нам нужно работать, что, я повторяю, многие наши сегодня спортивные руководители идут по пути простому. Давайте отправлять в Барбары, а не на университет, потому а что там не надо учиться. И давайте отправлять в Харьковскую академию, где вообще никто никогда не учится, потому что там в университете здесь будут требовать еще учебу. Вот эту практику, я думаю, надо было бы прекратить, и эта задача, первоочередная нашего министерства. Спортивная наука, Здесь ситуация понятна, здесь нужно выделять деньги и развивать. Понимаешь, мы обеспечиваем только 10%. И наконец спортивная медицина. Единственный путь, единственный путь, по которому уже пошла Англия, пошли Нидерланды, пошли другие страны, это отраслевая спортивная медицина без Министерства охраны здоровья. Министерство охраны здоровья 60 лет просит хоть что-то сделать для спорта. Так было в Советском Союзе, так сегодня в Украине. И никакой пользы никогда от них не будет. Нужна отраслевая система, которая будет создана здесь, подчинением всей сети диспансеров непосредственно, как это сделано в Донецке сегодня, министерству, и сотрудничество с медицинскими центрами медицинскими учреждениями, и частными сегодня, типа Евролаба, Бориса и так далее, и с государственными, типа Института геронтологии, ортопедии, урологии, где люди высокого класса специалисты хотят работать. И всегда на основе прямых договоров будут с нами работать. Но исключить из этого ужасающую бюрократическую структуру под названием Минохороны здоровья. Если мы этого не сделаем, значит мы никогда с вами этого вопрос не решим. Сегодня без спортивной медицины решить на достижениях в спорте нет никакой Никакого шанса.